Зеленый карри бывает только в Таиланде, а как его приготовить, что с ним делать? Смотрите это видео, дамы и господа, зеленый карри из Таиландии – это самый ароматный, самый величайший карри вообще на свете, а когда речь идет о тайской кухне, мы не можем не пригласить величайшее. Игорь Крамаренко. Игорь, спасибо, спасибо, я думаю, что величайший человек, мастер Крамаренко, он самый величайший специалист по тайской кухне. Надо как-то разобраться с этим зеленой карри, потому что ну, все знают желтый карри, красный карри, вообще, а, а зеленый. Зеленый вообще что-то новое. Ну в двух словах про карри. Истинно, карри это вообще не изначально не родина Таиланд. Да. То есть родина это Индия, вот он просто пришел э, в Таиланд своим путем. Так вот. сложилось. Да, так есть, сложилось, вот. вот. Но э, в чем его отличие, как бы, от э, индийского кари в том, что Тай очень богат на всякие растения, всякие ароматные цветочки, всякие ароматные фрукты и так далее. Соответственно, это все способствовало тому, что кари он э, изменился. То есть он был сначала одним и поменял свою структуру вот в целом поэтому как бы он отличается то есть если допустим брать э, тайской карри то в тайском карри мы добавляем э, лимонную траву обязательно обязательно добавляем туда э, карри пасту обязательно добавляем э, рыбный соус э, тамаринт тамарин. вот да, и вот э, листья лайма кафера. Процесс очень несложный и чем-то похож, в принципе, как э, и вот в предыдущем видео э, на пасту том-ям и пасту том-ха. То есть берется все ингредиенты, и если вам нечего дома делать, нечем заняться, вы сидите перед телевизором и начинаете делать в ступке э, пасту. Если вы заняты, но вам хочется удивить и хочется быть э, чем-то, особенным, то, да, вот, то вы просто берете все ингредиенты, скидываете в кучу и перебиваете в блендере, у вас получается паста. Вот такая паста получается, О -о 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 -о. да, зеленоватого цвета, ты, вот см... зелененькая. Вот, вот, ну нет, да, нет, да, на самом деле в принципе те же ингредиенты, только чуть-чуть там видоизменены, получается красная и желтая карри. Вот и там, соответственно. Очень, Свежий. очень, очень свежесть такая, свежесть. Да. да. Для зеленого кальмы мы берем галангал, шалот. Можно использовать любой шалот, Абсолютно. не важно, не важно да. что это из Таиланда. Вдруг, если нет шалота, можно использовать обычный белый лук. Если вы в Таиланде, тогда лучше использовать тайский. Тайский. Ну соответственно, Би. конечно. Вот. Чеснок. Зеленый перец чили. О, Это, это очень острый очень, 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 очень прямо ароматный. Именно очень... зеленый не красный. То есть мы делаем э, зеленый карий, поэтому берем зеленый. Обязательно лимонная трава, которая придает нам свежесть. Сок лайма. Нам понадобится паста Тамаринда. Тамариндизация. Тамаринда. Наш любимый рыбный соус. Креветочная паста. И поосторожнее, с креветки начнем а, потому что это очень, очень ароматно, очень, очень ароматно. ароматно. Она вот, очень, потому, очень сильная. Мы ближе к нему уже поставили, вот, очень ароматно. А, Наш любимый пальмовый сахар, который можно мазать на бутерброды, очень вкусно получается, вместо меда. Если меда дома нет, но есть пальмовый сахар, вы просто берете, мажете, да, и, ну, в принципе, как бы по базису все. Вот Добавляют еще э, специи, такие как семена кинзы, тмин, э, кардамон. То есть у меня здесь какая-то курица. Да, ну, мы будем шине. готовить э, куриный сегодня из курицы, зеленый карри из курицы. Берем для этого филе, можно использовать э, также бедрышки. Без О, кожи. Давай я сюда, я сюда ближе да. к себе. Я назад поставлю. Да. Вижу от что-то что вкусненькое, беленькое. Это... Сливоч да, это не кокосовые не сливочки. Ух ты! Да. Вот. Мы будем готовить с их добавлением. Вот, ну что, мы можем приступать? Вот, значит, сначала мы добавляем чуть-чуть маслечка в Масло. наш сотенчик. Нормально это, это, Я думаю, да. да. Основном, это, что... Затем добавляем, ну на такую порцию я думаю, что грамм 200 может быть сливок достаточно и жарим их пока вот начнет отделяться масло вот жарим сливки да, Ух да. Ты. Как, бы, как бы жарим то есть оно начнет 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 отделяться ага грамма 200 да да Опа. я думаю что я думаю что можно еще еще да. О. может быть хватит о, прекрасно. О. Там посмотрим, может быть, если понадобится, мы добавим. Всегда можно еще добавить. Ну да. Он должен отделяться, да. А пока, а пока он отделяется, это буквально минут минут пять. А даже Плюс минус. Да. То есть он начнет кипеть. Иногда можно помешивать, чтобы оно не пристало и ждать, пока он начнет отделяться. Уже кипит. Обалдеть. И пусть все. кипит. Пусть кипит. Этот зеленый карри, он типичный северный, с юга, может быть, с каких-то регионов или, или где везде. Зеленый Кари больше все-таки центр и север Тая. Вот, потому что чем ниже, там есть пенанг вот, Пинанг карри, масаман карри, это больше к индийскому карри, там больше специй, больше сухих специй. И оно чем-то больше напоминает индийское карри. Вот, именно вот зеленое карри, это больше такой центр и а, северная. А. Игорь, смотри, да. смотри, смотри, там жир выделяется уже. Вот, как раз все, можно, готово. О, и мы добавляем... когда видно, видно, что жир. Да, видно, да. видно, что жир. О! Да, я, я, сюда, я, сюда, я... А, Красота. Красота. Ой, уже такой аромат, что если вдруг я упаду, Игорь, я, это... я попробую тебя словить. Да не надо, не надо. Не, не да, надо. Ты просто именуэр, Ты виноват. Оливкового масла здесь нет, да? Нет. <плодисмент> не Теперь можно добавлять курочку, обжаривать. О, курелли. О, мне очень нравится консистенция, которая получилась, такая, что такой крем. О, вообще красота. Буквально, я думаю, что грамм, грамм сто где-то. Сто грамм. Я думаю, пока хватит. Пока хватит. Да, да? и пусть оно кипит. Сто грамм водички. Дальше мы будем смотреть консистенции. Слушай, а, а все это все эти вкусные штуки вообще тоже не добавляют? или или они уже в пасте и нельзя добавлять еще? Я думаю, что этого э, этого это должно должно хватить, потому что суп э, там же больше жидкости, поэтому а, э, и добавляем, чтобы усилить э, вкус жидкости. А, а вот здесь вот оно вот больше как такое, как, концентратор, как концентратор. Да, поэтому здесь пасты было больше и оно и вот должно хватить. Пришел момент величайшего продукта. Микро, даже не мини-а микро-баклажан. Да, и где что-то отслаивается масло, ничего страшного, это так и должно быть. Ага. Да. Под гарнировочки, скажем так, мы используем баклажан. Можно использовать э, также кукурузку. Если нет э, свежей или там, замороженной, можно использовать консервированную и добавим ее в конце. А После давай то и другое, да, все. Как все должно быть самое настоящее э, карри зеленый, который вообще есть. А эти баклажаны тоже типичные из, из Таиланда? Или можно найти в другие места? А, да, Я это и, и, именно тайские. Вот. Ага. Они отличаются и по текстуре, и отличаются по вкусу. Они хрустящие, да? Э -э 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 -э... они больше такие они Оресики, твердые Орехи, как орехи. Да, да, да. Я бросаю Бросай. Бросай Опа! Есть. О, -о, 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 -о. Все. А что еще туда? Входит? И в последний момент мы добавим кукурузу. И все. И все? Да. Это вообще прекрасно. Главный секрет э, зеленого карри это само паста карри, которая да, должна быть сбалансированной. Ароматная, да. А сколько надо их варить? Я думаю, что, ну, для, я, я, думаю, что курица была уже готова. В принципе, ей недолго нужно. Ну, баклажан еще плюс пару минут. А консистенция должна быть такой вот жидкой или, или такой кремная? Что-то среднее, жидковато, кремовое. Ага. Как сливки. А, немножко жиже, да. Жиже сливки. Да. Ну что, вот эти, да? Да. Разрежем и добавим. Прекрасно. Ну что, теперь ну, что, пробуем? Пробуем. Да. Прошу. Масто, мастер, мастер если кто-то вдруг забыл, Маша Гамаренко величайший шеф, шеф. и просто величайший знаток тайской Что скажешь? Посолить. Я думаю, для меня соленое. Да. Я не знаю, это, это ты Ты скажи. Я вообще тебе доверяю просто на тысяч процентов. Хорошо, как для меня он готов? Я, да, я выключаю. Выключаем. Да. И в принципе все. Обычно карри как когда едят? Это на, это на завтрак? Это на полночь? Да? Да. Нет, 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 обед, ужин. Да? Так, на улице или это праздничное блюдо? Нет, это обычное блюдо. Едят его с рисом. Ну в течение, наверное, всего дня. Пожелания. Целый день. Это с утра до вечера тайцы и яд. Ну, счастливый у... народ. Насчет утра я сомневаюсь, что утром они будут за Но вот в обед и к вечеру, да. О, пацаны, какая красота! Вот как раз одну величайшую порцию. Ну, величайшую тайскую порцию тайского базилика. О, чуть -чуть. тайский базилик, который, вспоминаем, это не, не, просто базилик, это тайский базилик, это совсем другой. Вообще, он сильно отличается от того, что, который используют для пейста. Нет тайский пест? Тайский пест. <гас> вот это, это и есть тайский пест, Тут есть зеленый карри, это тайский пейст. Вот, о, красота. Да. Вот, еще, еще. Я, я. Лайм. И лайм. Вообще. Это э, подается с... с рисом, Рисом, рис, который... Рис на пару. Mm -hmm. Рис, рис Мы в прошлый раз говорили о тайский о тайских рисах. Mm -hmm. Показывали... Mm -hmm. Множество видов. Да. Тайский зеленый карри с курицей, который приготовил для нас сегодня на эксклюзиве Мастру Игорь Камаренко. Игорь, спасибо большое. Морко, спасибо, Спасибо, что мне приготовил обед. Спасибо огромное. Не надо было. Молодец. Я спасибо. как, как тайский, спасибо. Сосед, да? спасибо. тайский сосед. Тайский О, сосед. сосед. А вам я тоже советую приготовить именно так, как нам показал Мастро Камаренко. Приятного аппетита.